Я Вектор, прием. Вектор, добрый день. Земляника, дробь мобиль. В Нижнем Новгороде нахожусь. Хорошо тебя принимаю, 100% разбираю прям. Принято, земляника. Но я недалеко, здесь тоже рядышком, прием. Моя голова совершенно не нравится. Не разобрал, к сожалению, очень шумно у меня в автомобиле. Дети орут. Можно еще раз? Говорю, что на машине катаешься? Самоизоляция, прием. Я самоизолируюсь здесь, в автомобиле. На природе нахожусь. Принято.